Тяни, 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 тяни. Ребята, всем огромный привет. С вами Assistance TV, YouTube канал для всей семьи. Мы выехали вместе с Саньком. Привет. Выехали на Печенежское водохранилище половить рыбку. Сейчас у нас начало сентября, и сегодня довольно-таки жаркая погода, да, Саня? Прям капец, солнце светит и печет. Не знаю, будет ли ловиться, так как опять-таки выехали мы, обещали сегодня дождь. Ночью был дождь, такие тучи, видите, как и сильно парит. Вид очень красивый, водохранилище довольно большое. Первым делом будем делать с вами кашу. Смотрите, я вам показываю, с чего я делаю кашу. Кашу я делаю панировочные сухари и вот такой вот такие хлопья. Видите, вот большие хлопья. На эти хлопья идет крупная рыба, там подлещик, лещ, густера, она их хавает, а сухари создают муть. Вот так вот. Набросал туда всего. Светлые хлопья, вернее светлые сухари и такие как бы ржаные сухарики. Вот видите, они темные. И то я бросаю где-то 50% тех, 50% тех. Ну и хлопьев где-то процентов 30 от общей массы. Получается вот такая у меня смесь. И эту смесь я заправляю водой. И вот есть рыба у Санька. Санек тянет. Тяни, Сань, потихоньку тяни, не спеши. Не спеши, тяни сюда к берегу. Есть, только мы закинули. Тяни, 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 тяни. Есть. Ух ты, какая хорошая, Саня. Давай. Смотрите, стой, опусти вниз, опусти, не поднимай никогда. Никогда не поднимай. Не поднимай. Есть. Вау, вау, вау. Смотрите, какая плотва. Гляньте, вот это плотвина. Санек, вот это ты выдал. Глянь, ладошка. Прикольно. Вообще красава, отлично. Очень мощно взяла. Ну вот, видите, не успели мы даже забросить. Сделали 5 закормочных кормушек в ту точку. И уже была хорошая поклевка, взяли плотву. Продолжаем ловить. Видите, пока только один фидер. И делаю заброс вон в ту точку. Сейчас вам покажу. Вот так летит кормуха, значит. Глубина, ну, порядка метров, где-то 6, я чувствую. Смотрим, все, коснулась дна. Ну и вот была еще одна вроде поклевка. Сейчас посмотрим, есть там что-то у нас или нету. Саня потихоньку тянет. Сейчас глянем. Была поклевочка, но, наверное, сход, скорее всего. А не, плотвинка. Вот такая вот. Опускай, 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 опускай. Вот. О, густерка, Саня. Густерка. Густерочка. Ребята, вы часто меня спрашиваете, где купить хорошие снасти и так, чтобы по дешевке. Я вам могу порекомендовать один хороший сервис, который называется Е-каталог. Е-каталог – это чудесный сервис по подбору товаров. Сейчас я вам расскажу, как он работает. Нам нужно зайти в вкладку «Туризм», «Катушки», так как мы находимся с вами на рыбалке, и можем выбрать по параметрам. Нажимаем «Шимано», выбираем нужные нам параметры, допустим, размер шпули 2-2500 и нажимаем «Подобрать». Видим 53 варианта. Нам понравилась вот эта катушка и нам понравилась, ну, вот эта вот катушка. Они оба 2500. Вниз опускаемся, видим все параметры этой катушки. И внизу цена, интернет-магазин, который вам отдаст ее по лучшей цене. В этом и вся фишка данного сервиса, что вы можете посмотреть и найти магазин и купить как можно дешевле. Но еще можно сравнить товар. Нажимаем «Добавить в сравнение». И вот эта катушка, следующая FC 2500, тоже видим совсем разная цена на нее. Нажимаем «Добавить в сравнение». Теперь нажимаем «Сравнить». И видим, что сайт нам показывает два товара. Нажимаем все параметры и видим все параметры. Также сайт сам может вам показать отличающиеся параметры. Чем отличается это от этой катушки. Эти катушки отличаются всего лишь фрикционом и весом. Можете нажать все параметры и полностью посмотреть все параметры. Вот такой чудесный сайт по подбору товаров, ребята. Реально вам советую, сам им пользуюсь и всегда покупаю как можно дешевле. Ссылка на него в описании. И у нас есть еще рыбка. Ух, что-то неплохое вроде бы, друзья. Там слабый поводок, я боюсь сильно тянуть. Тяну потихоньку. По-моему, тоже плотва, судя по подачкам таким. Сейчас посмотрю и скажу вам. Или густерка.
А не, густерка у нас такая вот небольшой. Ласкирик, смотрите. Вот, видите? Густера. И к нам кто-то снова пришел в гости. Кто-то тоже небольшой, но так сопротивляется, смотрю, по удилищу. Ух, прям вообще. Наверное, это плотва. Кстати, тот фидер только забросил, не успел еще подмотать. Ой-ой-ой, как же она сопротивляется-то. Да, ребят, такая плотва. Ох. Вот. Плотвинка. Как видите, активно продолжаем ловить на этом пляжике. Друзья, если вы сейчас будете слышать такие звуки, оп, б, ба, ба, то это значит, что там чуваки ловят на квок. Сейчас Саня вам подзумирует их на лодке. Ловят сама на квок. Я сначала думаю, что надо булькать. Буль, буль. Думаю, слышите? Там даже видно, да, наверное, Сань? Это ловят на квок. Санек есть? Да. Есть, Да, ребята. хорошая. Потихоньку тяни, потихоньку его. И прям сюда на берег. Мы как раз только вот, Саня, решили вам фантика запустить. Показать местные достопримечательности. И Саня он тянет. Тяни, тяни. Выкидывай на берег. Хорош, опускай. Плотва. Да мы сегодня с тобой плотвы такой хороший набьем. Смотрите, если вот моя ладошка, гляньте, какая плотвина. Да, отличная просто, супер. Ребята, гости к нам вот подходит иногда этот кот. Смотрит на нашу рыбу и хочет ее съесть. Кс-кс-кс-кс. Ух, какая черная, прям пантера тут местная. Друзья, я знаю, что вы смотрели меня целое лето, но сейчас вот пришел сентябрь. Скажите мне, вы после школы ходите на рыбалку или на выходные? Вам интересно еще смотреть такие ролики? И напишите, пожалуйста, в комментариях ваш последний улов и где вы ловили. Сколько вы поймали рыбы и когда крайний раз вы ездили на рыбалку. А я свой отчет вам сделаю вот в этом ролике. Ух, есть у нас там кто-то, есть. Кого-то мы поймали и тянем. Сейчас плотва, по-моему, сейчас посмотрим. Так сильно, знаете, вот она упирается. Сейчас глянем. Ох, сильно упирается, говорю. Плотва. Да тут ласкирик размером с мизинец. А я говорю, сильно упирается. Видите, вот такой крошечный. И кто-то к нам идет в гости. Сейчас посмотрим с вами, кто. Недолго пришлось ждать очередную поклевку. Буквально минут 7 прошло где-то. И у нас тут опять небольшой такой вот оба-на. Ну, совсем мелкий, ребята. Где-то крупная рыба сейчас плавает. Не знаю где, вроде бы и на глубину бросаем. Ну, посмотрим. Возможно, к вечеру что-то и подойдет. Друзья, я сейчас хочу поймать эту пантеру. Иди сюда. Очередная рябинка, ребята. Кто-то у нас есть. Сейчас мы посмотрим. Вон она, густера сошла. Смотри, Саня, уплыла. Вон. Видишь, встала. Видишь, вон уперлась. Да. Уперлась. Ребята, представляете, перед самым берегом сход был. Перед самым берегом. Как обидно. Ребята, у нас там кто-то есть. Мощно очень взяло. Не знаю, ну маленькое что-то, большое. Просто сильно сопротивляется. Ну, удар был довольно сильный по фидеру. Ух. А ну кто там, Саня? Плотва, да. Плотва всегда сильно бьет. Плотва всегда очень сильно бьет. Вот вам сейчас покажу. Такая вот плотвинка.
У нее всегда мощный удар. Она мощно бьет, делает сильный удар по фидеру. И поэтому вот казалось, что там что-то большое. Ребята, как вам погода? Смотрите, какой ветер поднялся. Короче, нам с Саньком так и везет. Как только плохая погода, мы с ним на рыбалку катим. Капец, фидера тут просто вон ничего не увидишь сейчас. Буквально. Это так должно клюнуть. Ветер очень сильный. Я не знаю, совершенно не видно никаких поклевок. Мы принимаем решение немножко здесь побыть, значит, с Саньком. Если погода не поменяется, то просто поехать, не знаю, в другое место. Ветер очень большой. Реально, смотрите, как тут прет. Я не знаю, это называется рыбалка в ураганный ветер. Наверное, так будет называться этот ролик. Вот, потому что, посмотрите, капец просто. Я не знаю, есть у нас поклевки, слышно вам меня или нет, но реально там вроде бы что-то клюет, а вроде бы это волна. Я не знаю, честно вам. Именно когда прямой ветер и такая большая волна, то реально ничего не видно по фидерам. Оу-оу-оу. Я не знаю, что вы поймали, водоросли или ничего. Мы поймали с Саньком плотвину. Вот она, плотва. В этот огромный ветер. Но мы все-таки приняли решение, ребята, сейчас поехать. Здесь есть небольшой пруд, отдельный от этого всего. Потому что ловить, нету кайфа, когда тебе ветер такой большой в лицо, с такой волной. Мы уезжаем на пруд и сейчас половим на нем. Вот, значит, рыба, какую мы поймали. Смотрите. Вот плотва. Большая плотва и густера. Мелких плоскириков мы сейчас повыбрасываем. Вот этого вот, где он мелкий, вот он пусть плывет. Еще один мелкий. Все. Так сказать, мы убежали от этого огромного ураганного ветра и ловим здесь. Я забросил один фидер, который у меня остался, я его до конца не оборвал, чтобы сложить машину. И забросили поплавок. Глубина здесь около метра в этом пруду. Пока что поклевок нету. Но мы все-таки с Саньком сейчас попробуем расклевать. Прошло уже около получаса. Я ходил там разведать обстановку. Ничего там нет интересного, ребята. Ветер такой же. Саня, были поклевки? О, дюбает. У Санька дюбает, ждем. Хоть начало, хоть чуть-чуть признаки жизни какие-то. А то вообще тут ничего не дюбало, не клевало. Сейчас посмотрим, что там будет. Жди, Сань, как карасик, вроде аккуратно так. Интересно, да, ребят? Что там у Сани клюет? Надо, чтобы Саня вытащил, нам показал. Главное, чтобы не черепаху. Короче, вот такая вот сегодня рыбалка выдалась. Такой большой ураганный ветер. И здесь мы попробовали этот пруд. Ничего мы не поймали. Хотя клюет постоянно. Вот, да, Сань, только бросаем на маленькую глубину. Сразу клюет, но скорее всего это микро себель. Потому что даже сверху вот его было видно, как он плыл. Очень маленький себель клюет. Вот такие дела, ребята. Надолго у нас здесь нет времени оставаться. Уже пора ехать домой. Так что такие дела. Кому понравилось, палец вверх. Подписывайтесь. Ни хвоста вам, ни чешуи. Посмотрите, какой закат. Капец, да? Вот поэтому и начался ветер. Как говорят, красный закат к такому ветру.